Девочки, этот фен-стайлер от Team Fata должен быть у каждой. С ним красивая укладка без вреда для волос. Фен не нагревается выше 140 градусов, помогая создавать укладки без перегрева и пересушивания. Это универсальное устройство 5 в одном, все насадки съемные, а дизайн компактный. Будет удобно брать с собой в поездки. Подходит для всех типов волос, можно сделать объем, локоны, либо выпрямить. Я очень люблю легкую волну, посмотрите, как красиво с ним получается укладка. Закажите Team Fata прямо сейчас и создавайте идеальную укладку за несколько минут.